На любую маршрутку садишься. Ставок Да. тоже уже высох. Высыхает. Ох, Смотри, блин. смотри, смотри. Столб. Все. Вот это да. Ёпарасоте. Без сознания, чувак. Покормили сына Барака Обамы. А он раз такая. Я, говорит, боюсь туда ехать, потому что там... О! На себе, Саша. Вот, Сань, Не подъезжай близко. впереди, нет, впереди, видишь? Обещать надо. Господи, дура ты ебанутая, блядь. Пиздец. Вставать надо, выходить. Тут, и вот, тут видишь, здание не нравится, а красота нравится. Там нет красоты. Ебать, копать. 3 человека убиты, 2 получили ранения в результате стрельбы в пригороде американской Атланты. По данным Associated Press, злоумышленник открыл стрельбу в жилом комплексе. Известно, что ранее полиция неоднократно его задерживала. В перестрелке злоумышленник получил ранения. Хуя, что было прётесь-то, блядь? Есть. Штрафовать пассажиров, которые придерживают... А у вас получается когда? Начало сентября? 7-20. Потому что надо смотреть это. Ох! Ой, миленькие, боже ты мое, господи, а как они? Пчелка Девчонка. виноват. Вот это? Да. Чувак Ой, жив. господи. Что? Чувак, смотри, нормально. или ей воспользоваться. Они отправили посольство к одному из претендентов на власть, царевичу Мюриду, и тот за хорошую мзду охотно пожаловал будущему дамскому желанцу. Теперь можно было объявить Дмитрия Суздальского узурпатором. Долбоёб, блядь! Придурок хуй, блядь! Я нормально, в рот, Пиздец, блядь! приехали нахуй! Ну я говорю, завтра поеду в город, если что, звони. Если что, звони. Ну. Давай. Ой, бля! Ты чё, дура, бля?
Ебанутые. Вот мозгов нету, блядь. В атаку прибился, цирк его привел. Тот психованный тролль, ну да, и ты его взял назад? Попробуй, не возьми, когда с ним не менее психованный маг. Он-то про караваны... Хуя себе. Вот, видишь, пьяный ездит по дороге. О, погляди. Стой, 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 стой. А куда звонить 102! На нахуй. Блять.
Ты чё ж уснул, что ли?